Вчера была произведена замена масла, был залит Рольф 530, такой зеленый, как зеленка с водой разведенная. И еще была добавлена вот такая вот присадочка для старых двигателей с СТМ. Она густая, как мед, то есть на морозе вообще не залить. То есть вот целая банка была еще залита в этот двигатель этой присадки. То есть масло сейчас, по идее, густое и липкое. Но все равно стук прослеживается двигателя. То есть как бы я так думаю, что ничего не изменилось от густоты масла и от этой присадки. Концентрация звука, сейчас я вам покажу, секундочку. Вот с этой стороны здесь концентрация звука. То есть вот с этой стороны здесь тихо. Весь шум вот с этой стороны и даже внизу, где колесо. Сейчас я включу драйв и послушаем, как он отстукивает при драйве включенном. Так, вот мы включили драйв. Давайте посмотрим. Вот концентрация все равно с этой стороны. То есть, в принципе, ничего не изменилось из-за густоты масла. Вот здесь. Еще подозрение на ГУР есть, что он начал шуметь. Но вроде пока работает. Но стук все равно, я еще раз говорю, что стук в самом двигателе. И вот снизу, если послушать, тоже хорошо он отстукивает. До сих пор никто так и не сказал, что может у этих двигателей стучать. То есть и перекладка поршней, и балансиры, и так далее. Но конкретно никто ничего не пишет. То есть куда лезть? Все, спасибо.